Всем привет, с вами я, Мимика. В этом видео я буду пиарить свой же телеграм-канал, потому что подписчики в нем растут очень медленно. Начнем с названия моего телеграм-канала, которое вы можете видеть на экране. Я очень прошу вас на него подписаться, ведь там будет очень много полезных материалов, таких как аватарки, идеи для видео, фоны, ники и так далее. Ну а также там будет много помощи исторщикам, так как я сама им являюсь. Вот видео, запись экрана с моего телеграм-канала. В этом видео вы можете заметить материалы, которые я туда выставляю, и понять, нужно ли вам это или нет. Заранее благодарю вас за подписку. Всем пока-пока.